I want to read to you from Colossians chapter 1. Я хочу прочитати вам із Колосян. Першої глави 24 стиха. Послання Колосянам, 1 глава, 24 стих. Okay. It says, I now rejoice in my sufferings for you and fill up in my flesh what is lacking in the afflictions of Messiah for the sake of his body, which is the church. Здесь сказано: «Ныне радуюсь в страданиях моих за вас, и восполняю недостаток в плоти моей скорбей Христовых за тело Его, которое есть Церковь». Verse 25. Of which I became a minister according to the stewardship from God, which was given to me for you to fulfill the word of God. Которое я сделался служителем по домостроительству Божию, веренному мне для вас, чтобы исполнить Слово Божье. The mystery which has been hidden from ages and from generations, but now has been revealed to the saints. Тайну, сокрытую от веков и родов, ныне же открытую святым Его. To them God willed to make known what are the riches of the glory of this mystery among the Gentiles, which is Messiah in you, the hope of glory. Которым благоволил Бог показать, какое богатство славы в тайне этой для язычников, которая есть Христос в вас, упование славы. Now Paul said that he was going to fill up in his flesh what was lacking in the afflictions of the Messiah. Павел говорил, что он дополняет в своей плоти то, что не хватило в страданиях Христовых. Surely Paul is not saying that the sacrifice of Messiah was not sufficient. И, конечно же, Павел не говорил то, что жертвы Мессии было недостаточно. But what he is saying is that to make known the riches and glory of God, Paul endured stonings, beating, shipwreck. Но он говорил о том, чтобы сделать известной славу Божью, он готов был перенести и избиение, и кораблекрушение. Because he was a living sacrifice. Потому что он был живой жертвой. Because he laid down his life as an act of worship, like it says in Romans 12. Потому что он полагал свою жизнь в живой жертве, как написано в Римлянах. It was his reasonable service of worship. Что это было разумное служение поклонения. Because of all that God did for him. Потому что все, что Бог сделал для него, because of all that God is, из-за всего, чем Бог являлся, he says it's a reasonable, it's just the reasonable thing to do. Он говорил, что это было самое разумное, что можно было сделать. And he did this, и он делал это out of love, из любви, and to make known to those who needed it the riches and glory of God. И для того, чтобы сделать известным тем, кто в этом нуждается, все богатство Божье. And in John chapter 20, verse 24. В Евангелии от Иоанна, в 20 главе, стих 24. Yeshua said, Иешуа сказал, as the Father sent me, как Отец послал меня, I am sending you. Я посылаю вас. Now, I've seen this scripture and meditated on this a lot. Я размышляла очень много над этим местом Писания. I've come to see that it means that the Father is going to send us equipped, like he sent Yeshua equipped. И я думала, что он собирается послать нас уже подготовленными, как он послал Иешуа, подготовленным, снаряженным. But it also means he's going to send us dependent. Но это также значит, что он пошлет нас в зависимости. Because Yeshua said he only did what he saw the Father do. Потому что Иешуа говорил, что он делал только то, что он видел Отца творящего. He only did what was revealed to him by the Holy Spirit. Он делал только то, что было открыто ему Духом Святым. And this is why he's going to send us. И точно так же он пошлет нас. He said if any man asks. Он говорил, что если какой-либо человек попросит. If you ask for a stone, he won't give you a serpent. Написано, что если вы попросите хлеба, то вам не дадут змею. It says that how much more, if you ask, how much more will he give you? Написано, насколько же больше он даст вам Духа Святого. This is what Jesus had, Yeshua had. Вот что было у Иешуа. And as he sent Yeshua, as the Father sent Yeshua, и точно так же, как Отец послал Иешуа, he's sending us. Он посылает нас. To lay down our lives as living sacrifices, which is our reasonable service of worship. И поэтому полагать наши жизни как живые жертвы — это очень разумное служение. To prove that God loves man. Чтобы доказать то, что Бог любит людей. And that he does not desire for any man to perish, but to come to know him and to be saved. И что он не желает. This is the will of God.
This is our worship. И что он не желает, чтобы ни один человек не погиб, но чтобы все достигли спасения, и в этом и есть поклонение. By doing this, we cause others to see God. Когда мы сами поступаем так, то другие могут увидеть Бога. I'd like to see by a show of hands, please. Хотела бы я видеть, и вы покажите мне это тем, что вы поднимете руки. How many people have heard of Corrie Ten Boom? Кто из вас слышал о Corrie Ten Boom? Ten Boom. Ten Boom. Ten Boom in Dutch. Okay, not very many people, so I will quickly tell you the story. Не так уж много людей, но я вам быстренько расскажу эту историю. This was a family that for generations loved the Jewish people. Это была семья, которая на протяжении нескольких поколений очень любила еврейский народ. Эта семья была из Голландии. For 100 years before the formation of the state of Israel. За 100 лет до создания государства Израиль. There was a prayer meeting. Там было молитвенное собрание. In the home of the Tenbaum house. В доме 100 years they prayed for Israel. В доме семьи Тенбаумов. И на протяжении сотни лет они молились за Израиль. And when the Nazis came into Holland, когда нацисты пришли в Голландию, the family chose to hide Jews in their home. То эта семья избрала скрывать евреев в своём доме. And they were caught. И их словили. And they took her father, Corey's father. Они забрали отца Кори. And Corey, who was at the time in her 50s, so her father was an old man. И саму Кори, которой в то время было 50 лет, а ее отец был еще более пожилой, также ее сестру, они всех их забрали. Father, и они сказали отцу, if you will stop hiding Jews and helping Jews, we'll let you go. Если ты перестанешь скрывать евреев и помогать евреям, то мы тебя отпустим. You can let me go, but I'm going to continue to do what I'm doing. И он сказал: вы можете меня отпустить, но я буду продолжать делать то, что я делал. And he died in prison. И он умер в тюрьме. Corey and her sister Betsy were sent to, I think it was Buchenwald, but I'm not sure. Кори и ее сестра Бетси были отосланы в Бухенвальд, если Betsy я не ошибаюсь. There. И Бетси умерла там. And through a technical foul up, Corey was let go. И из-за каких-то техников. They didn't mean to let her go, but something happened and she said, "Okay, you can go." И что-то такое произошло, почему Кори отпустили оттуда. She devoted her life. И она посвятила свою жизнь. To bringing the love of God to those people who needed it. Чтобы нести Божью любовь тем людям, которые в ней нуждались. I was given her book called The Hiding Place before I came to know Yeshua as my Messiah. Мне дали ее книгу, которая называется «Убежище», еще до того, как я поверила в Иешуа, Мессию. And I read this story. И я прочитала эту историю. And I'm going to share this part of the book with you. И я поделюсь одной частью книги с вами. It was after the war, and she was speaking at a gathering. Это происходило после войны, и она выступала на одном собрании. And the man who was pretty much directly responsible for the death of her sister was there. И там находился человек, который был в принципе прямо ответственен за смерть ее сестры. And he had since come to know the Lord. И он тоже пришел к познанию Господа. And he didn't recognize her. И он ее не узнал. But she recognized him. Но она его узнала. And he came to her and he wanted to shake her hand and tell her how much he appreciated the thing she had to say. И он подошел к ней, чтобы пожать ее руку и сказать, насколько он ценит те вещи, которыми она поделилась. And she said to the Lord, I can't do it. И Кори тогда сказала Господу, я не могу этого сделать. Но Господь ей сказал, сделай это, я сделаю это в тебе. И она протянула свою руку. And as she extended her hand, и когда она протянула свою руку, she felt the love of God flow through her to this man. Она почувствовала, как Божья любовь течет через нее к этому человеку. And she was able to forgive him. И у нее появилась способность простить его. She loved him with the love of God. И даже больше этого, она смогла любить его Божьей любовью.
When I read that, когда я прочитала not это, a believer in Yeshua, я еще тогда не верила в Иешуа. Actually opposed to Yeshua. Можно даже сказать, я была против Иешуа. A believer who gave me the book who wanted me to know Yeshua, and I didn't want it. И, ну, еще и потому, что человек, который дал мне эту книгу, он сам верил в Иешуа, а я не хотела в него верить. When I read that, но когда я прочитала said, этот момент, I want that. Я сказала, вот этого я хочу. Love, вот эту сверхъестественную любовь, я хочу ее. И для меня это был пример семьи, которая полагала свою жизнь в таком действительно акте поклонения. Lord, и это не только меня привело к Господу, other people. Но и бесчисленное количество других людей. Мы даже не можем посчитать сколько. Now, if this message of worship being your the spiritual service of worship being your just your reasonable response. Если вот это послание о поклонении это ваш такой разумный ответ. To the goodness and love and glory of God. На благость и славу Божью. I want to share some things with you that have helped me. То я хочу поделиться с вами некоторыми вещами, которые мне помогли. Because I've not found it easy to be a living sacrifice. Я обнаружила то, что не так уж легко быть живой жертвой. I found it easy to love the way the Bible says I need to love. И я обнаружила, что не так уж легко любить той любовью, которую Библия говорит нам любить. I find jealousy and bitterness and anger and all kinds of deeds of the flesh. I find them right there in my flesh. Я нашла и зависть, и горечь, и гнев, которые были прямо во мне, в моей плоти. And sometimes, as I'd read the word, и иногда, когда я читаю Слово, and I so wanted to do what it says, и я настолько хочу делать то, что оно говорит, I'd become so frustrated, я настолько разочаровываюсь, and upset with myself, я сама на себя обижаюсь, that these things were still in me after all these years. Что все эти вещи до сих пор находятся во мне уже на протяжении стольких лет. And then the Lord began to speak to me. И потом Господь начал говорить мне. I want to share two scriptures with you that He used in my life. Я хочу поделиться с вами двумя местами Писания, которые Он использовал в моей жизни. Is Romans 7:20. Первое написано в Римлянах 7 главе 20 стихе. I'm sorry, let me go back. The first one's not 7:20, it's Galatians 2:20, okay? Galatians 2:20. Keep your hand in Romans 7:20. Это будет второе место Писания. А первое место Писания будет Галатам 2:20. It says that it is no longer I that live. И там написано, и but уже Messiah who lives in me and the life that I live by faith in the Son of God who loved me and gave himself for me. И там написано, и уже не я живу, но живет во мне Христос. А что ныне живу во плоти, то живу верою в Сына Божия, возлюбившего меня и предавшего себя за меня. But what does it mean it's not I that live? И что же это значит, уже не я живу? Well, the word says that I died with Messiah. Слово Божье говорит, что я умерла вместе с Мессией. I was buried with Messiah. Я была с ним погребена. I was raised to newness of life with Messiah. И я воскресла к новой жизни вместе с Мессией. And I'm seated with him at his right hand. И сижу рядом с ним по его правую руку. And it's not I that live. И уже не я живу. That's kind of hard to understand. Это немножко сложно понять. It was for me. Мне было сложно. But then God also spoke to me. Well, going back a little bit, I understood, and I've heard it described like this: that we're like a glove. И то немногое, что я поняла, попытаюсь объяснить так. Мы and the Holy Spirit comes and he fills like our glove, our body. Мы как перчатка, и Дух Святой приходит, и он наполняет нас, как рука заполняет перчатку. And then he uses us to do his will. И потом он использует нас, чтобы творить свою волю. That helped. И это мне помогло. Now I want to read from Romans 7:20. И теперь хочу прочитать вам из Римлянам 7 главы 20 стих. It says, "Now, if I do what I do not want to do, it is no longer I who do it." Если же делаю то, чего не хочу, уже не я делаю это. But it's sin that's dwelling in me. Но живущий во мне грех. Sin dwelling in me.
Грех живет во мне. Not me, I didn't do it. Это не я, я этого не делала. That can sound kind of heretical. Это может звучать даже как-то heretical. It's kind of еретически. Maybe, is that okay? But I have a little picture that I want to share with you. У меня есть небольшая картинка, которую я хочу с вами поделиться. I think it's a good example. Я думаю, что это будет хороший пример. But if you don't think it's a good example, но если вы не думаете, что это хороший пример, please tell me. Скажите мне. Because I don't want to go around saying things that aren't true. Потому что я не хочу ходить и рассказывать что-то, что было бы не истинным и неверным. But here's my example. Вот такой пример у меня. When our son, we have one son, who's now in the army. Один сын, он сейчас в армии. Boy, когда он был маленьким мальчиком, yard, и когда он играл в мяч в нашем саду, и он однажды бросил мяч и разбил окно наших соседей. Я этого Not не me. Делала, это не я. Но я за это отвечаю. Мне нужно было пойти к соседям, нужно было извиниться. И нужно было позаботиться об ущербе. And I have to teach my son, и мне нужно было научить своего сына, again, что если еще раз такое произойдет, то ему придется пойти and к ним. И ему нужно будет извиниться. Prepare, и ему нужно будет возместить ущерб. Даже если это значит то, что ему потом придется идти, продавать газеты или so что-то, что еще могут делать маленькие дети, чтобы возместить ущерб, потому что то, что он сделал, было неправильно. Вот такими же я вижу и мои взаимоотношения с моей плотью. Я отвечаю за свою плоть. Я отвечаю за то, чтобы учить и направлять свою плоть. In fact, in Romans 8 it says that we put to death the deeds of the flesh by the Spirit of God. И даже в Римлянах 8 главе написано, что мы должны умерщвлять дела нашей плоти Духом Божьим. Но это плоть, это не я сама. Because I died with Yeshua. Потому что я умерла вместе с Иешуа. И я новое творение. I am not sinning. И слово говорит, что я не грешу. This has helped me a lot. И вот это помогло мне очень сильно. In performing my spiritual service of worship. Помогло мне поклоняться Богу в моем духовном служении и полагать свою жизнь. И смотреть на других как на более важных, чем я сама. И помогло мне также нести знания о Боге умирающему миру. I pray, Lord, it would become more and more real, and we would walk in this truth. И я молюсь, чтобы мы становились все более и более реальными, чтобы мы могли ходить в Его истине. I want to read John 4, 24, 23 and 24. И я хотела бы прочитать из Евангелия Иоанна, 4 глава, 23, 24 стих. 23 and 24. It says, там говорится, but the hour is coming, and now is, when the true worshipers will worship the Father in spirit and truth. For the Father is seeking such to worship Him. God is spirit, and those who worship Him must worship Him in spirit and truth. Но настанет время, и настало уже, когда истинные поклонники будут поклоняться Отцу в духе и истине, ибо таковых поклонников Отец ищет себе. Бог есть Дух, и поклоняющиеся Ему должны поклоняться в духе и истине. I don't really understand all of what that means. Я не совсем полностью понимаю, что это значит. But I do believe that Romans 8:13 is a key to this part of it. Но я верю, что Римлянам отрывок из Римлянам 8 главы 13 стих является ключом к этому. And that's where it says that we put to death the deeds of the flesh of the body by the Spirit of God. И это тот отрывок, который говорит, что мы Духом Божьим умерщвляем дела нашей плоти. That we, and this is not Romans 8 anymore, but by doing such, и делая это, we become living sacrifices, мы становимся живыми жертвами, which is our true service of spiritual worship, и именно это и является нашим истинным духовным служением, чтобы явить волю Божью, so that all men may see God, для того, чтобы все люди могли увидеть Бога. And that
That's my message. И в этом и есть Thank моё you. Послание. Спасибо. So, I want to connect what Leah was speaking about. Итак, я хочу соединить то, о чём говорила Лея. To the sacrifices of ourselves. С жертвой самих себя. To some of the sacrifices that are in the scriptures for us to read about and to learn about. И также есть в Писании описаны некоторые жертвы, которые, о которых мы можем прочитать и узнать. Now, I think some of you might know this, but the using of living animals to sacrifice to make atonement for other people's sins goes back to before the temple. Может быть, вы знаете, что использование живых жертв для искупления было используемо еще гораздо раньше, до времен храма. It's commonly accepted as true that when the first people sinned, that God himself covered them with the skin of animals that he sacrificed to forgive and cover their sins. И мы знаем, что было так, что когда первые люди согрешили, то Бог принес в жертву первых животных и покрыл их тела кожами этих животных. And even before the Torah was given, то есть даже до того, как еще была дана Тора, there were altars being built and sacrifice being made to make atonement for sin that people committed before God. Строились алтари и приносились жертвы за искупление грехов, которые совершали люди перед Богом. And when the temple period was going on, и когда период храма продолжался, the worship that was there, the sacrifices of the animals that were there, то поклонение, которое было там, те жертвы, которые приносились там. If you can get this, the entire thought and idea of what was going on in the temple was all intercession. Если вы поймете, ухватите эту идею всего того, что происходило в храме, это все касается ходатайства. It was the place on earth of mediation between God and mankind. Это было место на земле, где могло происходить примирение между Богом and и человеком. And at that point in time, that was the place that was the place to receive the forgiveness of sins. И в то время именно храм был тем местом, где Бог, где человек мог получать прощение от Бога за грехи. Now, I'd like to take a look at Psalm 50. Давайте посмотрим Псалом 49. I think I mentioned before that about half of the book of Psalms was written by King David. Я уже упоминал ранее, что половина книги Псалмов была написана царем Давидом. This one was written by Asaph. А этот псалом был написан Асафом. Now Asaph was one of, as we read before, when I was talking about the establishment of music and singing in the temple, Asaph was one of the people that was in charge of a dimension of that. И когда мы говорили ранее об устройстве храма, музыке и пении, то Асаф как раз был одним из тех людей, который был во главе всего этого. And in Psalm 50, verse 14, и в 49-м псалме, в 14 стихе, it says, offer to God a sacrifice of thanksgiving. Говорится, принеси в жертву Богу хвалу, но в английском переводе говорится жертву благодарения и воздай Всевышнему обеты твои. Thanksgiving is a sacrifice. Поэтому благодарение — это также жертва. When we're not feeling so thankful, иногда мы не чувствуем себя очень благодарными, to give thanks to God anyway is a sacrifice. Но нам все равно нужно воздавать благодарность Богу. Это жертва. It's like Leah was speaking before. A sacrifice is something that will cost us something and is sometimes painful and difficult to do. Как я говорила раньше, жертва будет нам всегда стоить чего-то, и иногда это нелегко сделать. But in 1 Peter, в 1 Петра, во 2 главе, if you take a look at that with me, 1 Петра, 2 глава. Sometimes they put these little sticky things in there so I could turn right to it, but I didn't this time. 1 Peter chapter 2, verse 4 and 5. 4 и 5 стих. Says, coming to him as a living stone, rejected by men, but choice and precious in the sight of God,
You also, as living stones, are being built up as a spiritual house for a holy priesthood to offer up spiritual sacrifices acceptable to God through the Messiah Yeshua. Приступая к нему, камню живому, человеками отверженному, но Богом избранному, драгоценному, и сами, как живые камни, устрояйте из себя дом духовный, священство святое, чтобы приносить духовные жертвы, благоприятные Богу Иисусом Христом. And it says also in the book of Psalms, shouts of joy and victory will resound in the tents of the righteous of the Lord. И также в псалмах говорится, чтобы мы возносили Богу глас хвалы и прославления. That's what was happening tonight during this. Это то, что происходило сегодня. I heard some shouting going on. Вечером, когда мы пели, я слышал, как некоторые из вас восклицали. And that shout that rises up inside of us strengthens us. Это восклицание радости, которое поднимается из нас, оно укрепляет нас. I think living in Odessa as well as living in Israel is not the easiest place to live. Я думаю, что жить в Одессе так же, как и жить в Израиле, не самое лёгкое для жизни место. Am I right? Я прав? Yeah. Things in the business, the job world, family situations. То, что происходит в бизнесе, и на работах, и в домашних ситуациях. Put pressure on our lives. Оказывает некое давление на наши жизни. Even more should we give a sacrifice of praise and thanksgiving. И поэтому ещё больше мы должны приносить жертву хвалы и благодарения. And in Israel we have a number of nations close by that would just as soon have us be eliminated from the property. И в Израиле вокруг нас очень близко есть ряд народов, которые желают того, чтобы мы вообще исчезли. So we're being built up as a spiritual house to offer sacrifices in the spirit before God. Поэтому мы выстраиваем себя духовно тем, что мы приносим Богу жертвы хвалы. Now that's exactly what the Levites were doing in the time of the temple. И именно это делали левиты во времена храма. Their physical sacrificing had a spiritual impact and effect on the people that were doing it. Их физические жертвы имели духовное влияние на тех людей, для которых они делали это. They were standing in the gap on behalf of somebody who deserved to be judged. Они стояли на месте тех людей, которые заслуживали суда. And that which was happening at that time was a picture for us to see what our job is today. И то, что происходило тогда, является для нас картиной того, в чём состоит наша работа сегодня. Yeshua was standing in that point in time in intercession for humanity. И Иешуа стоял в тот момент времени в ходатайстве за всё человечество. He came in the fullness of times. Он пришёл в полноту времён. And what he stood in was an intercessory act that fulfilled all that was going on through the Levites and temples. It brought it to fulfillment, fullness. И то, в чём он стоял, то ходатайство, в котором он стоял, это было как бы завершением всего того служения, восполнением того служения, которое несли левиты. Sometimes it's hard for our minds to understand the depth of what was accomplished when our Messiah appeared in Israel. Иногда нам даже сложно понять всю глубину того, что совершил Иешуа, когда он пришёл в Израиль. There was a lot of supernatural things going on, the healings and the resurrections from the dead and all kinds of supernatural powerful things happening. Происходило много сверхъестественных вещей, исцеление, воскресение, проявлялась сверхъестественная сила. But that wasn't the goal. Но не в этом была цель. That wasn't the purpose that he came was just to do the miracles. Его целью не являлось просто прийти и совершить чудеса. Thank God for the miracles. Слава Богу за чудеса. And you know, since we were talking about music before, there's not a whole lot said in the New Covenant about music or instruments. И вот мы говорили с вами о музыке, а вот в Новом Завете не так уж много сказано о музыке и об инструментах. In Matthew it says that they sang a hymn and they went out after they had a meal together. В Евангелии от Матфея упоминается, что они воспели после трапезы и пошли.
And in the book of Acts, it talks about Paul and Silas singing while they're in prison. И в книге Деяний говорится о том, как Павел и Сила пели, когда они были в тюрьме. And an earthquake took place. И тогда прям землетрясение произошло. Because it was already assumed that there didn't have to be references to what was said previously about worship in music and singing and instruments. That was included when the new covenant came into existence. Потому что предполагалось то, что уже не нужно никаких отдельных сносок, ссылок на то, что все пение и поклонение и хвала вся та, что описано в Ветхом Завете. Okay. Does that ring true in your hearts? Это звучит как бы правильно для ваших сердец? I hope so. Я надеюсь. Otherwise, I'm out of a job. Иначе у меня бы не было работы. And all these guys that play these musical instruments, ребята, которые играют на музыкальных инструментах, would have to stop. Им пришлось бы перестать это делать. Because if the use of musical instruments and music, even though it's not written about in the New Covenant, if it's not supposed to be, then God doesn't accept any of this. Потому что даже если бы... Maybe I should shorten that up. Yeah. Okay. If because it's not written about in the New Covenant, потому что даже если это не написано в Новом Завете, if that means we're not supposed to do these things with musical instruments anymore, если бы это значило, что нам не нужно больше играть на музыкальных инструментах, then everything that we do when we have worship with instruments and singing like this is not accepted by God. То тогда это бы и значило, что все, что мы делаем, все, что мы играем на музыкальных инструментах и поем, то Бог это не принимает. But He proves to us that it is because His presence comes in the midst of the praise and the worship. Но Он подтверждает нам то, что Он принимает это тем, что когда мы прославляем Бога, приходит Божье присутствие. So in the book of Hebrews, let's look at the book of Hebrews for a second. Давайте посмотрим книгу Евреям. Hebrews chapter 13. Послание к Евреям, 13 глава. Verse 15. 15 стих. Through him, let us continually offer up a sacrifice of praise to God, that is, the fruit of our lips, giving thanks to his name. Итак, будем через него непрестанно приносить Богу жертву хвалы, то есть плод уст, прославляющих имя Его. A sacrifice of praise. We looked at a sacrifice of thanksgiving. Жертва хвалы, и мы уже смотрели с вами на жертву благодарения. Look at Psalm number 4. И давайте посмотрим Псалом номер 4. I'm hoping you're writing these down so you can look them up later. Я надеюсь, что вы записываете все эти места Писания, чтобы посмотреть их позже. Verse 5 Psalm 4, стих 5. Says, offer up the sacrifice of righteousness. Приносите жертву праведности. 6 стих. And trust in the Lord. И уповайте на Господа. Now look at Philippians chapter 4. И давайте посмотрим Филиппийцам 4 главу. We're jumping around now a little bit. Немножечко мы сейчас попрыгаем. There was an Italian pastor in America that I heard once. Однажды я слышал об одном итальянском пасторе в Америке. And he said, "Here's how you can remember where Philippians is in the Bible." И он говорил так: вот как вы можете запомнить, что в Библии есть послание к филиппийцам. It's, you know, Galatians, Ephesians, Philippians, Colossians. Galatians. Галатам, Ефесянам, филиппийцам, Colossians. You take Колоссянам. First letter of each word. Вы возьмите первую букву каждого слова. G. Получается на английском языке G E P C. C. Now he was an Italian. Он был итальянец. And Italian people like to eat all kinds of antipasto with different kinds of different meat on it. И итальянцы очень любят есть макароны со всякими там. The funny thing about this, he was speaking to a messianic Jewish congregation. И тут он говорит к мессианской еврейской общине. And he said the way to remember it is Gentiles. И вот говорит он, как вы это запомните? G — это для слова Gentiles, язычники, кушают свинину. А chops — это G-E-P-C. Gentiles eat pork chops. So that's how we can remember язычники кушают свинину, кусочками. Вот так вы можете запомнить, что в Библии есть книги,
Колосянам, Ефесянам, Филиппийцам. Philippians 4:18. Итак, Филиппийцам 4 глава, 18 стих. Says, do I have the right place? 4:18. Yeah, I have received everything in full and have an abundance. I am amply supplied and have received from Epaphroditus what you have sent, a fragrant aroma, an acceptable sacrifice, well-pleasing to God. Я получил все и избыточествую. Я доволен, получив от Епафродита посланное вами, как благовонное курение, жертву приятную, благоугодную Богу. The Philippians sent something to Paul that was a sacrifice for them to give to him. Филиппийцы послали Павлу что-то, что для них было жертвой. Most of these congregations didn't have a lot of money. Большинство из этих общин, у них не было много денег. But they valued Paul's relationship to them and they sent something to help him out. Но они ценили свои отношения с Павлом, и они послали ему что-то, чтобы помочь ему. So we have the sacrifice of praise, we have the sacrifice of thanksgiving, we have sacrifice of righteousness and the sacrifice of giving. Так что у нас есть жертва хвалы, жертва благодарности, жертва праведности и жертва даяния. Look in Proverbs. И если мы посмотрим притчи, chapter 15, 15 главу, verse 8, 8 стих. The sacrifice of the wicked is an abomination to the Lord, but the prayer of the upright is his delight. Жертва нечестивых мерзость пред Господом, а молитва праведных благоугодна ему. Here he's saying prayer is a sacrifice. И тут он говорит, что молитва это тоже жертва. How many times have you felt not like praying? Сколько раз вы чувствовали, что вот, ну, не хочется молиться? There are some people I know that love to dive in and pray and it's their greatest joy, but that's not everybody. Я знаю нескольких людей, которые очень любят просто погружаться в молитву и молиться так, но не все такие. Prayer is a real exercise of faith because you're talking to somebody that you can't see. И молитва это действительно упражнение в вере, потому что ты говоришь с кем-то, кого ты не видишь. How many of you have been personally visited by Yeshua in your home or someplace? Кого из вас лично посетил Иешуа у вас дома или еще где-то? Да, происходило такое. And praise God for those of you that have had that happen. И слава Богу за тех, с кем это происходило. But it doesn't happen to all of us. Но не со всеми нами это происходило. And for those of us that it's not happened to talk to somebody that you know is there, but you don't see him and your senses don't always perceive him, is a real sacrifice. We need to move into this and make this happen. Но для тех из нас, кто его не видел и чувства которых не подтверждали вот ничего, это действительно жертва, чтобы молиться и двигаться в этом. Now I know for sure that those of you that have had this happen, it's been a life-changing experience. И я думаю, что для тех из вас, с которыми произошло то, что вы видели Иешуа, это, наверное, такое жизнеизменяющее переживание. Because to have a personal visit by the Messiah himself. Когда Мессия лично приходит к вам. Changes you. Это меняет вас. There's no doubt about it. И в этом даже можно не сомневаться. And I would encourage you that have had that happen to you to somehow write it out, write it down. И я вдохновляю тех из вас, с кем это произошло, записать. If you haven't done it before, as an encouragement and a testimony. Если вы этого не делали раньше, то я вдохновляю вас к такому свидетельству. Okay. Hebrews. Хорошо. Chapter 13. Послание к евреям, 13 глава. Back to Hebrews again. Verse 16. 16 стих. There's two sacrifices mentioned here. Здесь упоминаются две жертвы. And it says, "Do not neglect doing good and sharing, because God is pleased with these sacrifices." Не забывайте также делать добро, говорится в английском переводе, и общительность, ибо таковые жертвы благоугодны Богу. So here we have doing good, sharing, we have prayer, giving,
righteousness, thanksgiving, and praise are all considered sacrifices. They cost us something, and it's not stuff we like to do and can do very easily. І от все, що ми говорили, жертва общительності, благотворення, добрих діл, молитви, даяния, жертва праведності, благодарності і хвали – це все жертви, які нам чого-то стоять і які не завжди так легко зробити. Now, think about what went on at the altar of sacrifice in the temple. Подумайте о том, що происходило у алтаря, у жертвенника в храмі. Now, how many of you here have ever physically dealt with slaughtering a living animal and cutting it up in pieces and preparing it for food? Хто із вас сталкивался з тим, щоб убивать живое животное, чтобы потом резать его на куски и готовить его как пищу? Кто-то сталкивался? Some people. Некоторые. I've never done that. Я этого никогда не делал. I've seen other people do it. Я видел, как другие люди это делают. It doesn't seem to be a pleasant thing to do. Не очень кажется таким приятным делом. And maybe the very first time you ever did it, и, может быть, you really had a hard time going ahead and doing something. Если like вы that. Это и делали, то самый первый раз был действительно трудным. But this was the job of the Levites. А в этом состояла работа левитов. They were the ones not just singing and playing instruments. Они не только пели и играли на инструментах. But they were the ones cutting the animals, putting them on the altar. Но они также и разрезали животных, убивали, разрезали животных, возлагали их на алтарь. Sacrifice is a messy job. И принесение жертв – это такая грязная работа. It's a messy job. Yeah, it's a messy job to do. Now, all of the sacrifices that we just read about and the sacrifices that were in the temple were offerings of worship. І всі ті жертви, о которых мы с вами читали, і всі ті жертви, которые приносились в храмі, все это было поклонением. And music accompanied what was going on. І музика сопровождала все, що там происходило. That's why music accompanies our sacrifices spiritually. І от почему музика сопровождает наши духовные жертвы. How many times have you experienced during a time of wonderful musical singing and worship as a congregation, the Holy Spirit will say something to you? Кто из вас испытывал такое, что во время поклонения и прославления, когда Дух Святой вас наполняет, говорит вам сделать что-то? The Holy Spirit will point out something. Дух Святой указывает на что-то, чего вы не осознавали раньше. He'll give a revelation to a question that you've been asking him. Он может дать вам откровение или ответ на вопрос, который вы задавали. I can't count on my hands how many times I heard somebody talk to me after a time of worship. Я не могу пересчитать на пальцах, сколько раз было такое, что подходил ко мне кто-то после поклонения. And they would say, during the worship, God said this. И говорил мне, во время поклонения Бог сказал вот что. During the worship, I saw something. Или во время поклонения я видел что-то. During the worship, I was delivered of something. Во время поклонения я был освобожден от чего-то. Amen. During the worship, Аминь. God healed me. Во время поклонения Бог исцелил меня. It's God is enthroned on the praises of his people. И Бог превозносится хвалой народа своего. When we are lifting him up and exalting him, когда мы возвышаем и превозносим его, his presence is there and all of those things happen. Приходит его присутствие, и все эти вещи начинают происходить. Now this is a believing congregation. И это община верующих людей. You believe in the power and the supernatural power of God. Вы верите в силу, в сверхъестественную силу Бога. And because you have faith in that realm, God does these things. И из-за того, что вы верите в эту сверхъестественную реальность, Бог и делает эти дела. Так как вы желаете и хотите его. And we want to see more and more happening. И мы хотим даже увидеть больше и больше, что будет происходить. In this region of the world. В этой части мира. Odessa needs to know Yeshua the Messiah. Одесса нуждается в том, чтобы узнать Иешуа, Мессию. Amen. And also, I believe that messianic congregations exist here because God wants to reach the Jewish people that live in this area.
И также я верю, что мессианская еврейская община существует здесь, потому что Бог хочет достигать еврейский народ в этом регионе. I've seen it over and over and over again. Я вижу это снова и снова и снова. That somebody gets this idea in their heart that they want to have a messianic congregation, a messianic Jewish congregation somewhere where there hasn't been one before. Что люди получают желание в сердце иметь мессианскую еврейскую общину в тех местах, где ее раньше никогда не было. And the sound of the joyful music and the dancing and the celebration just attracts people from everywhere. И звуки радостной музыки, и танцы, и празднования привлекают людей отовсюду. Because we are involved in the restoration that God promised through the prophets. Потому что мы вовлечены в процесс восстановления, который Бог пообещал через своих пророков. And it's not just Israel, it's a restoration of what God has promised to the Jewish people, which is eternal life and salvation. И это происходит не только в Израиле. Бог пообещал это еврейскому народу спасение. And he wants to use all of us here tonight to accomplish that. И чтобы совершить это, он хочет использовать всех нас здесь. I want to also share some other scriptures about the worship that we're learning about. Я хочу поделиться еще одним местом Писания о поклонении. All of these things are all tied together. The worship that went on in biblical times and the worship that God is restoring today. И все это очень связано. То поклонение, которое было в библейские времена, и то поклонение, которое Бог восстанавливает сейчас. In the times of the temple, they had an understanding of the difference between what worship is and what praise is and the purpose of the music. Во времена храма они различали, имели различение, что такое поклонение, что такое хвала и цель музыки. We generally refer to our gathering times together, like Leah mentioned, as a time of worship. И мы в основном называем наши собрания, как Лея уже упомянула, собраниями поклонения. And in general, that's correct, but not always specifically. И в общем-то это правильно, но может быть не совсем правильно в деталях. So I want to look at a number of scriptures describing worship. Поэтому мы посмотрим отрывки из Писания, которые описывают поклонение. And there's a word in Hebrew. It's eshtachaveh. Есть слово на иврите eshtachaveh. Which is the word that is used to describe the word means worship. Это слово описывает слово, которое мы можем перевести как поклонение. In Exodus chapter 4, в 4 главе книги Исход, verse 31, 31 стих, it says, the people believed, and when they heard that the Lord had visited the children of Israel, and that he had looked upon their afflictions, they bowed their heads and worshipped. Там говорится, и поверил народ, и услышали, что Господь посетил сынов Израилевых и увидел страдания их, и преклонили они свои головы и поклонились. In Exodus 34, в книге Исход 34 главе, 5-8, с 5 по 8 стих. The Lord descended in a cloud and stood with him there and proclaimed the name of the Lord. And the Lord passed before him and proclaimed, the Lord, God, merciful, gracious, long-suffering, and abundant in goodness and truth, keeping mercy to thousands and forgiving the iniquity and transgressions of sin, and that will by no means clear the guilty, visiting the iniquity of the fathers upon the children and the children's children to the third and fourth generation. And then Moses made haste and bowed his head toward the earth and worshipped. «И сошел Господь в облаке, и остановился там близ Него, и провозгласил имя Иеговы. И прошел Господь перед лицом Его, и провозгласил, Господь, Господь Бог человеколюбивый и милосердый, долготерпеливый и многомилостивый и истинный, сохраняющий милость в тысячи родов, прощающий вину и преступление и грех, но не оставляющий без наказания». Наказывающий вину отцов в детях и в детях детей до третьего и четвертого рода,
Моисей тотчас пал на землю и поклонился лицом своим к земле. In Joshua, в книге Иешуа Навина, chapter 5, verse 14, в 5 главе 4 стихе, Joshua sees an angel and he asks him who he is. Are you for us or for our enemies? And the response is, I am the captain of the Lord of hosts and now have come. And what is Joshua's response? He falls on his face and worships. What verse? It's verse 14, Joshua 5:14. Иисус Навин, 5 глава, 14 стих. Он сказал: "Я Иисус увидел ангела Господнего, и ангел сказал ему: "Я вождь воинства Господня. Теперь пришёл сюда". Иисус пал лицом своим на землю и поклонился и сказал ему: "Что господин мой скажет рабу своему?" There's many, many other places, too many to read now, that talk about what happened when the people worshiped God. Есть очень много мест Писания, мы сейчас все не сможем прочитать, которые описывают, что происходило, когда люди поклонялись Богу. But all of them say the same thing. They bowed down or they fell down and they worshiped God. Но все они говорят об одном, когда люди поклонялись Богу, они в прямом смысле слова поклонялись к земле, преклонялись. But that word in Hebrew that I mentioned before, eshtachaveh, и слово на иврите, которое я упоминала раньше, эштахаве, the meaning of the word is to fall down. Значение этого слова как раз и состоит в том, чтобы падать ниц. The one who is being worshipped. Перед тем, перед кем ты поклоняешься. When Nehemiah opened up the Torah scroll and read it. Когда Неемия открыл свитки Торы и читал из них. The response of the people was they bowed down low and worshiped God. Реакция людей была то, что они пали ниц, поклонились и поклонились Богу. When Peter went to Cornelius, когда Петр пришел к Корнилию, he bowed down before Peter and Peter said, "Don't do that." То Корнилий поклонился перед Петром, и Петр сказал ему, "Не делай этого." I'm a man just like you. Get up. Я такой же человек, как и ты. Вставай. There were appearances of angels, people bowing to angels. They say, "Get up! Don't worship me. I'm an angel. You know, worship God. God is the one who's the object of our worship." И когда ангелы приходили к людям, и люди поклонялись перед ангелами, то всегда ангелы говорили им: "Вставай, я всего лишь ангел Божий, ты поклоняйся перед Богом." Now, worship is something that we learn from examples given in the scriptures. Поклонение — это что-то, чему мы учимся из примеров, данных нам в Писании. God gives us plenty of examples of what praise is, what worship is. И Бог дал нам множество примеров, что такое хвала, прославление, что такое поклонение. That he's looking for. Та жертва, которую он ищет. And as Leah so very well explained earlier, the living sacrifice of giving himself us totally. И как Лея говорила нам раньше, что живая жертва — это когда мы отдаем себя полностью. But even in the midst of all the sacrificing, и даже посреди всего жертвоприношения, there's something that is written in 1 Samuel 15, it's a very interesting comment. Есть один очень интересный комментарий, который записан в первой книге Царств, в 15 главе. And it has to do with something that Saul, the king, was commanded to do, but didn't carry it through to completion. И этот отрывок касается того, что царю Саулу было заповедано сделать нечто, и он этого не сделал. And it says that his obedience to carry out what God had commanded him would be better than any sacrifice that could be offered. И там говорится о том, что послушание Саула было бы намного дороже любой жертвы, которую он принес.